«Ну, честное слово, Джейсон, здесь воняет отбеливателем и разочарованием», — сказала Мишель. И ее голос, словно ледяной нож, прорезал теплый карибский воздух. Она стояла у края барной стойки на крыше, ее ухоженные пальцы постукивали по бокалу с завышенной ценой сангрии. «Ты называешь это роскошным отпуском?» Океан простирался позади нее, как безмолвный свидетель. У меня подскочило давление. «Это пятизвездочный курорт», — медленно произнес я. «Отдельный люкс, бассейн «Инфинити». Ты сама его выбрала, помнишь?» Она закатила глаза. «Я выбрала его, потому что думала. Ты сможешь сделать хотя бы одно приличное дело, не превратив его в таблицу. Вот опять. Эта знакомая нотка, завуалированная в фразе, произнесенной будто бы невзначай. Я шагнул ближе. Ты слышишь себя сейчас. О, пожалуйста». Она рассмеялась, откинув волосы. «Ты тащишь меня сюда, будто это какой-то грандиозный жест. Будто я должна рыдать от счастья, потому что ты потратил годовой запас свиданий на одну безвкусную поездку. Это $20 000. Я забронировал на целую неделю. Я работал по 80 часов в неделю, чтобы позволить себе это. Я вообще-то тоже работаю». Она парировала, ее голос взлетел с ядовитым оттенком. «Но, по крайней мере, я не прячусь за этим, как за знаменем святости». Моя челюсть сжалась так сильно, что я почувствовал, как скрежещут зубы. «Я не прошу о святости», — тихо сказал я. «Я прошу об уважении, о порядочности». «Уважение?» — фыркнула Мишель. «Джейсон, ты годами был эмоционально спящим. Ты думаешь, цветы на День Святого Валентина и теплый ужин — это близость? Это не любовь. Это привычка». Я уставился на нее потрясенный. «Ты думаешь, я спал? Ты перестала меня касаться 6 месяцев назад и вместо этого стала спать со своим телефоном». Она даже не моргнула. Возможно, потому что телефон не ведет себя так, будто я обуза каждый раз, когда говорю. Это было последней каплей. «Тогда почему ты все еще здесь?» — спросил я. Мой голос теперь дрожал, но не от страха, а от ярости. «Зачем вообще ты поехала, если это так неприятно для тебя?» Мишель шагнула вперед, ее парфюм окутал воздух между нами. «Потому что я хотела увидеть. Я хотела знать, осталось ли в этом браке что-то, что стоит спасать». Мое сердце сильно забилось, и она замолчала, заглянув мне прямо в глаза. «Нет». Воздух застыл. Бармен замер на полушаге. Где-то на пляже продолжала играть музыка, безмятежная, не подозревая, что десятилетний брак только что рухнул под тропическим небом. Я бросил последний взгляд на женщину, с которой когда-то думал состариться. «Ты только что это доказала». Затем я прошел мимо бассейна, мимо фальшивых улыбок и покачивающихся пальм. Шаг мой был медленным, обдуманным, потому что что-то сломалось во мне, но не так, как она ожидала. Это было не опустошение. Это была ясность. Вернувшись домой, я был тем парнем, которого люди называли надежным. Мишель любила хвастаться моим трудолюбием перед подругами, пока ей это не надоело. Я зарабатывал деньги тихо, управлял флотами, контрактами, холодильными системами для больниц. Никогда не броско, но всегда стабильно. Мишель когда-то любила это во мне, пока стабильный не перестал быть интересным. Пока ее повышения не стали быстрее моих зарплатных прибавок, пока я не стал тем единственным, что она не могла улучшить. И сегодня вечером на балконе стоимостью $20 000 она, наконец, сказала это вслух. Я был недостаточно хорош. И вот теперь я стану кем-то совсем другим. Вернувшись в Хьюстон, карибское солнце едва выветрилось с моей кожи, но холод между нами поселился, словно зима. Поездка закончилась тишиной в самолете и 2 отдельными поездками домой из аэропорта. С тех пор ни слова. И сегодня был просто еще один обычный понедельник, только ничего не ощущалось обычным. Я въехал на подъездную дорожку около 7 вечера, измотанный двойной сменой на заводе. Техасская жара липла ко мне, словно сожаление, и я на секунду задержался у входной двери дольше обычного. Рука зависла над ручкой, мысленно готовясь к любой буре, что ждала внутри. Как только я вошел, услышал ее голос. «Никаких цветов!» Мишель позвала из гостиной, даже не отрываясь от телефона. Она растянулась на диване, как королева, с пледом на коленях листала ленту, будто проходила прослушивание на роль отстраненной. Я моргнул. «Прости, что?» Она посмотрела на меня.
После всего, через что мы прошли, я просто думала, ты вернешься с цветами или чем-то подобным, но, видимо, нет. Я уставился на нее, ошарашенный. Мишель, я только что закончил 14-часовую смену. Я вернулся домой с мокрой рубашкой, онемевшими коленями и теми же ботинками, в которых ушел. Вот что я принес. Она медленно повернулась ко мне с драматическим вздохом, откладывая телефон. «Ты раньше заботился». «Нет, Мишель», — сказал я, входя в комнату. Мой голос был низким. «Я раньше верил, что для тебя что-то значу. Это разница». Она немного приподнялась, глаза заострились. «Так теперь это все моя вина. Ты назвала наш отпуск отвратительным», — сказал я, едва сдерживаясь. «Я отдал тебе все, что у меня осталось, а ты это растоптала». Мишель скрестила руки, потому что это ощущалось как подарок вины, будто ты пыталась купить мое молчание. Мой смех был коротким, горьким. «Ты думаешь, я пытался тебя купить? Я пытался напомнить тебе, что у нас еще есть что-то, за что стоит бороться. Тогда, возможно, тебе стоило меньше работать и больше вести себя как муж. А может быть, — сказал я, подходя ближе, — тебе стоило сказать мне, когда ты перестала быть женой». Это ударило ее. Я увидел это потому, как дернулась ее челюсть, потому как она моргнула чуть быстрее, чем следовало. Но, как всегда, она парировала. «Я смогу найти кого-то получше к концу недели, Джейсон». Слова ударили как пощечина. Грудь сжалась. «Тогда пусть так и будет». Ее лицо дрогнуло лишь на мгновение, но она не отступила. «Хорошо, может быть, так и сделаю». В комнате повисла мертвая тишина. Единственным звуком было гудение холодильника и низкий рокот потолочного вентилятора. Я глядел дом, который построил, кухню, которую ремонтировал, журнальный столик, из-за которого мы спорили в Икеа. Все внезапно выглядело как декорация, уже упакованная для демонтажа. «Это то, чего ты хочешь?» — спросил я наконец. «Сжечь все дотла и посмотреть, что от меня останется. Я хочу жизнь, которая ощущается как нечто реальное», — тихо сказала она, «а не просто счета и благодарности за ужин». «Ты хочешь фейерверков? Найди цирк», — рявкнул я. Я видел, как ее рот открылся, а потом снова закрылся. Впервые у нее не нашлось остроумного ответа. Тишина между нами больше не была наполнена надеждой или колебаниями. Это был приговор. Не говоря ни слова, я прошел мимо нее на кухню, открыл ящик и достал из глубины папку из коричневой бумаги. Мы танцевали вокруг этого слова «развод». Раньше будто это было просто гипотетической ситуацией. Но сегодня это была уже не игра. Я положил ее на столешницу без церемоний. Папка для развода. Я распечатал ее 3 месяца назад. Думаю, я знал, что этот день скоро настанет. Мишель уставилась на папку, как на радиоактивный предмет. «Ты сохранил ее?» «Нет», — сказал я. «Я сохранил себя». Я повернулся к коридору. Она не последовала за мной. И когда я вошел в спальню, почувствовал это. Неспокойствия пока еще нет. Но начало чего-то другого, чего-то настоящего. Через 2 недели после того, как я вручил Мишель папку, бумаги все еще лежали неподписанными на кухонной столешнице, нетронутые, как будто она бросала мне вызов быть тем, кто закончит то, что начала она. Но я не стал ждать. Вместо этого я написал тому, кто был слишком тих во всем этом. Лоре, лучшей подруге Мишель. Или, по крайней мере, той, которой она доверяла достаточно, чтобы выговориться после слишком большого количества бокалов вина. Мы с Лорой никогда не были близки. Но мы делили достаточно барбекю. Достаточно неловких двойных свиданий, чтобы знать, что существует версия ее, которая обращает внимание. Поэтому, когда я предложил ей встретиться за кофе в центре города, она согласилась быстрее, чем я ожидал. Кафе было маленьким, плющ обвивал кирпичные стены снаружи, старинные лампы мягким золотом мерцали над столиками. Было тихо, безопасно. Я выбрал место в дальнем углу, где никто не мог нас подслушать. И когда она пришла, она выглядела так, будто одевалась на похороны. «Привет», — сказала она, садясь в кабинку напротив меня. «Ты выглядишь по-другому». «У тебя все в порядке?» — спросила она. «Перестаю жить в иллюзиях». Она не улыбнулась. Она выглядела усталой. Или, возможно, просто осторожной. Я наклонился вперед, сцепив пальцы вокруг своей чашки. «Перейду к делу. Мишель изменяла». Лора замерла.
Не то замирание, которое ожидаешь от невиновного человека, а то, когда мозг лихорадочно ищет самую безопасную ложь. Ее губы приоткрылись, как будто она собиралась попытаться рассмеяться, но ничего не вышло. Вместо этого она опустила взгляд и помешала кофе, даже несмотря на то, что она не добавляла сахар. «Честно говоря, не знаю», — сказала она после паузы. Она была несчастна, конечно, но я пыталась ее заземлить. Я говорил ей наладить отношения с тобой. Она слушала. Лора помедлила. Иногда она говорила о ком-то. О парне. Ложкина ложка ударила по краю ее кружки. Мягкий металлический звон, который прозвучал слишком громко в этом тихом месте. Она жаловалась, признавалась, но ничего романтического. «Не открыто?» «Не открыто», — повторил я. «Значит, ты что-то подозреваешь?» Она слишком быстро покачала головой, так как люди делают, когда хотят закончить разговор, прежде чем он начнется. «Я не собираюсь подставлять подругу, Джейсон». Я кивнул. «Я не прошу о предательстве. Я прошу о правде. Если есть хоть малая часть тебя, которая думает, что она встречалась с кем-то другим, пока была замужем за мной, я заслуживаю знать». Она не говорила, только долго смотрела на свои руки, потом снова на меня. «Были звоночки», — тихо сказала она. «Поздно ночью». Но она никогда не говорила, с кем. Всегда вставала и выходила из комнаты. Моё горло сжалось, когда голос Лоры стал почти шепотом. За несколько месяцев до поездки. Конечно, поездка была просто ее заключительным аргументом. Финальный тест-драйв перед заменой меня. «Ты знаешь, кто?» — спросил я. «Не знаю», — быстро сказала она. Но ее глаза выдали ее всего на одно мгновение. И это мгновение сказало мне больше, чем могли бы слова. Она знала. Может быть, не все. Может быть, не его имя, но достаточно. Я откинулся назад, изучая ее мгновение. Лора никогда не была хорошей лгуньей. Ее нервные тики всегда выдавали ее. Бегающие глаза, поверхностное дыхание, навязчивое помешивание напитка. Сегодня она делала все это. Но я не настаивал. Я дал тишине растянуться, пока ей не стало так неудобно, что она не начала ёрзать. «Я не пришла сюда, чтобы наказать тебя, Лора», — наконец сказал я. «Я пришел, потому что мне нужно было удостовериться. Поговорим с кем-то другом». И теперь я увидел. Она выглядела так, будто хотела извиниться, но не могла найти слов. Мне они все равно не были нужны. Мы расстались тихим кивком. Снаружи хьюстонское небо стало бледно-серым. Над городом собирались первые признаки дождя. Я стоял на бордюре, наблюдая за проезжающими машинами, и снова почувствовал это. Тяжелая боль в центре груди. Уже не за Мишель, больше не за нее, а за ту часть меня, которая все еще нуждалась в доказательствах, которая все еще надеялась, что, может быть, я был неправ. Теперь я знал лучше, и я устал притворяться. Я всегда думал, что в залах суда пахнет бумагой и разочарованием. Местом, где справедливость якобы вершилась, но всегда холодными руками и остывшим кофе. В то утро я сидел по левую сторону от судейской скамьи, в костюме, сжав челюсти. Мой адвокат что-то прошептал о стратегии, но я не слушал, потому что напротив меня сидела Мишель, ноги скрещены, идеальный блеск для губ. Такое же самодовольное отстраненное выражение, которое она отточила годами, в полном блеске. Будто это был не юридический конец брака, а просто очередной бранч, где ей досталась лучшая версия себя. Когда судья попросил вступительное заявление, она наклонилась и улыбнулась. «Не судья мне. Полагаю, некоторые люди просто перерастают друг друга», — небрежно сказала она. «Хотя некоторые из нас растут, а другие, ну, просто плывут по течению». Я не дрогнул. Никогда она упомянула годы, которые я потратил впустую. Никогда она упомянула мой эмоциональный запор, как она это называла. Даже когда она издала тихий смешок, назвав наши отношения хорошо декорированным гробом. Пусть играет. Пусть проговорит каждую реплику, которую репетировала перед зеркалом. Я пришел сюда не защищаться. Я пришел сюда, чтобы увидеть, смогу ли я еще что-нибудь почувствовать, когда она посмотрит мне в глаза и попытается переписать историю. Оказалось, не смог. Но мое внимание привлек кто-то другой. Лора. Она сидела недалеко позади, руки сцеплены на коленях, глаза прикованы ко мне. Не к Мишель, не к Полу, не к судье, ко мне. Это меня удивило. Она не говорила, что будет здесь.
А если Мишель знала, то не показывала этого. Ухмылки продолжались. Мишель рассказала суду, что я был эмоционально отстранен, не заинтересован в страсти, больше увлечен таблицами, чем спонтанными моментами. Это было сплошное представление, все тщательно спланировано. Каждое слово — тщательно продуманный укол, призванный ранить меня, не оставляя видимых следов. И все же Лора не отводила взгляда. В какой-то момент Мишель слегка повернулась и пошутила, что даже робот проявил бы к ней больше тепла. Зал суда вежливо хихикнул. Кроме Лоры. Ее челюсть сжалась. Вот тогда меня осенило. Что-то менялось. Не только юридически, не только эмоционально, но под всем этим, словно тектонические плиты нашего общего прошлого перестраивались. Она не просто наблюдала, она выбирала. После окончания заседания я медленно собрал свои документы. Мишель пронеслась мимо, взмахнув волосами и слишком громко рассмеявшись для человека, который только что превратил сарказм в оружие перед судьей. Она не оглянулась, но Лора подождала, пока Мишель не выйдет, прежде чем встать. Наши взгляды снова встретились, и в этот короткий, тихий момент что-то прошло между нами. Не прощение, не обещание, просто согласие. И это было больше, чем я чувствовал за месяцы. 2 недели прошли, и на этот раз жизнь начала казаться простой. Работа, спортзал, сон, повторить. Никаких ночных споров, никакого хождения на цыпочках по холодной тишине, никакого разглядывания потолка, удивляясь, куда, черт возьми, делся мой брак. Просто тишина, пока не наступил обед в среду. Я доедал быстрый обед у стенда так и недалеко от моего офиса. Просто пенопластовая тарелка, немного сальса, ничего особенного, когда я услышал ее голос. «Джейсон». Я обернулся, и вот она. Мишель. Солнечные очки, дизайнерские сумки, на руках и на руке. И он. Лет 27. Максимально ухоженная борода, дорогие зубы, рубашки настолько тугие, что было видно, как вены на бицепсах задыхаются. Мужчина, который выглядит так, будто к нему прилагалась инструкция по эксплуатации и предупреждающий знак. «Ого, как тесен мир», — сказала Мишель. Ее тон был настолько сладким, что мог бы испортить рот стоматологу. Мы с Треем как раз собирались на бранч. Не ожидали увидеть тебя, слоняющегося с уличными тако. Я медленно отложил вилку, вытер руки, затем встал. «Мишель», — сказал я кивком. «Трей». Трей широко и неестественно улыбнулся. «Привет, мужик. Много о тебе слышал». Я протянул руку. «Надеюсь, не слишком много». Он крепко пожал ее сначала, но я почувствовал сдвиг, легкое сжатие, которого он не ожидал. Зрительный контакт, который я не нарушал. Улыбка на его лице начала напрягаться. Мишель наблюдала за нами, как будто дирижировала симфонией. «Трей, консультант», — сказала она, — «помогает оптимизировать цифровые активы для растущих брендов». «Это так», — сказал я. «Звучит как солидное занятие. Ты местный?» «Переехал сюда несколько месяцев назад», — быстро сказал он. «Мишель показывала мне город». Я медленно кивнул. Это многое объясняет. Улыбка Мишель чуть сжалась. Мы проводим много времени вместе. «Время потрачено с пользой, я уверен», — сказал я. «Хьюстон не дешевый. Надеюсь, она тебя предупредила». Трей нервно засмеялся. «Да, у нее есть вкус. Дорогой», — сказал я. «Но я уверен, ты это покроешь». Его улыбка опустилась на полдюйма. Мишель быстро перебила. «В любом случае, мы должны дать тебе вернуться к обеду». Я взглянул на недоеденное тако. «Уличные тако», — поправил я. «Может, у них нет винной карты, но они настоящие». Глаза Мишель сузились. «Ну, не всем хочется настоящего». «Не всем это по силам», — ответил я, позволяя словам осесть, как дым в воздухе. Трей отвел взгляд первым. Я потянулся за своим напитком. Приятно было увидеться. И я говорил искренне, потому что увидел все, что мне было нужно в тот момент. Когда они повернулись, чтобы уйти, я заметил, что Трей украдкой взглянул через плечо. Не на Мишель, на меня. И я увидел это. Проблеск паники. Он прикидывал, подсчитывал, как долго он сможет поддерживать этот спектакль. Сколько дорогих ужинов, сколько настроений Мишель, сколько тонких уколов, прежде чем он окажется там же, где и я, 3 месяца назад. Единственное отличие — я это пережил.
Он все еще проходил прослушивание на роль. Пока они уходили, Мишель бросила последний взгляд через плечо, ожидая, возможно, увидеть меня раненым, ревнивым, сбитым с толку. Но я не был. Я просто улыбнулся, потому что иногда лучшая месть — это полное отсутствие реакции. Если есть что-то, чего никогда не упускали хьюстонские летние месяцы, так это жара, пот и слишком много пива в красных пластиковых стаканчиках. В тот субботний вечер я оказался на барбекю во дворе у общих друзей. Людей, которые знали и меня, и Мишель, но имели достаточно ума, чтобы не принимать чью-то сторону. Костер потрескивал, дети бегали с светящимися палочками, а чья-то Bluetooth-колонка играла хиты 2000-х достаточно громко, чтобы заглушить неловкие паузы. Я не ожидал ничего большего, чем ребрышки, светская беседа и, возможно, хорошая игра в кукурузное поле. Но карма всегда знает, когда выбрать свое время. «Привет, Джейсон», — послышался голос за моим плечом. Я обернулся и увидел Карлу, одну из старых подруг Мишель по книжному клубу. У нее всегда был бокал вина в руке и сплетни на языке. «Привет, Карла», — она усмехнулась. «Ну что, слышал про ситуацию с Треем?» Я поднял бровь. «Не могу сказать, что слышал». Она наклонилась вперед с тем блеском в глазах, который появляется у людей, когда они знают, что собираются рассказать слишком сочную историю, чтобы удержаться. Они поженились. Я моргнул. «Подожди, поженились?» Карла кивнула, как будто раскрывала конец детективного романа. Расписались в Галвестоне, что-то у океана с дроном-камерой и одинаковыми белыми нарядами. Супер драматично везде в Инстаграме примерно 5 дней, а развелись через 2 недели. Я действительно рассмеялся. Это вышло тихо и искренне, застав меня врасплох. Что случилось? Карла сделала глоток. Мишель ожидала шампанского и шелковых халатов. Трей ожидал кого-то, кто не относился бы к нему как к услуге. Оказалось, он не мог угнаться за ее образом жизни или ее языком. «Стоило взять Беруши», — пробормотал я себе под нос. Карла рассмеялась. Видимо, теперь она говорит всем, что Трей был эмоционально незрелым, что он ее ввел в заблуждение. Конечно, она так говорила. Конечно, история уже перевернулась. Мишель никогда не считала именно у себя проблемной. Просто трагическая героиня в череде плохо подобранных любовных интересов. Я бросил взгляд через двор на кострище. Пламя хлопало и плевалось, когда кто-то бросил еще одно полено. Жар лизал мое лицо, и я стоял там долгий момент, просто попивая свой напиток. Я не чувствовал себя победителем точно, но я чувствовал себя ясным. Трей шагнул в тот же шторм, который я пережил годами. Единственное отличие. У него не было зонта, который был у меня. У него не было истории, терпения, слепой лояльности, которая заставляла меня пытаться долго после того, как я должен был остановиться. Он прыгнул в ураган, думая, что это легкий бриз. И теперь Мишель рассказывала миру, что он снова виноват. «Похоже, некоторые люди никогда не меняются», — сказала Карла, пожимая плечами. «Нет», — сказал я, — «но люди вокруг них меняются. И я изменился. Вот в чем дело. Мне не нужно было, чтобы Мишель потерпела неудачу, чтобы чувствовать себя хорошо там, где я нахожусь. Мне не нужен был ее разрыв. Но мне было приятно наблюдать, как история так быстро разваливается. Я остался еще немного на этом барбекю, сыграл партию в подковы, помог перевернуть бургеры, посмеялся над шуткой отца, которая на самом деле удалась. И впервые за долгое время я не измерял свое счастье по отношению к чужому хаосу. Я просто был там. Присутствовал. Я был свободен. Я не ожидал увидеть ее там. Приглашение пришло от Марка и Энджи, случайный сбор гостей у них дома в Весту. Общие друзья, нейтральная территория. Ничего официального, просто закуски, вино и слишком много людей, пытающихся перещеголять друг друга рассказами о поездках. Я потягивал стакан бурбона у кухонного острова, наполовину слушая, как кто-то описывает свою поездку в Сидону, когда увидел, как она вошла. Мишель. Она выглядела собранной, отполированной, конечно. Она всегда знала, как себя преподнести. Черное облегающее платье, идеальный макияж, уверенная походка, как будто мир ей все еще чем-то обязан. И она увидела меня. В тот миг, когда ее взгляд встретился с моим, я почувствовал перемену в воздухе.
словно само напряжение вошло в дверь на каблуках. Она медленно направилась ко мне, будто не была уверена, что ей вообще дозволено здесь находиться. «Джейсон», — прошептала она, — «не ожидала тебя здесь увидеть». «И я тебя», — ответил я, сохраняя непроницаемое выражение лица. «Ты прекрасно выглядишь», — улыбнулась она. «Мне и правда лучше». Последовавшее молчание повисло неловкой паузой. Она опустила взгляд, убрала прядь волос за ухо и слегка наклонила голову. «Я думала о тебе». Я моргнул. «Правда?» Она кивнула. «Обо всем. О том, как, возможно, мы просто сбились с пути». «Мы?» Не произнес я ни слова. Я просто наблюдал за ней спокойно, как человек, следящий за тлеющим фитилем рядом с бензином. «Я знаю, я совершала ошибки», — продолжила она, понизив голос. «Я просто подумала, может быть, мы могли бы поговорить как-нибудь. Не здесь, но Мишель». Прервал я ее. Мой тон был тихим, но уверенным. «Мы говорили годами. Ты просто перестала слушать». Она открыла рот, но прежде чем успела ответить, второй голос разрезал напряжение, как клинок. «Ого», — сказала Лора, подойдя ко мне. «Она, кажется, не может удержаться, да?» Мишель обернулась, удивленная. «Лора, привет. Я не знала, что ты здесь будешь». Лора скрестила руки на груди, ее поза была твердой, голос ровным. «Ты думаешь, можешь так обращаться с Джейсоном? Разрывать его на части кусок за куском, а потом просто вернуться, как будто ты лучшая. Что с ним случалось?» Мишель фыркнула. «Это тебя не касается. Это касается меня самым непосредственным образом», — резко сказала Лора. «Потому что я видела, как он старался. Я видела, как он боролся за того, кто даже не уважал его настолько, чтобы перестать оглядываться». Люди начали замечать. Разговоры затихли. Музыка продолжала играть, но казалась теперь далекой. Голос Мишель заострился. «Ты не знаешь, что между нами было». «Я прекрасно знаю», — огрызнулась Лора. «Ты высмеивала его, унижала, относилась к его любви как к обузе, а когда потеряла контроль, тогда и запаниковала. Не потому, что скучала по нему, а потому, что скучала по власти». Щеки Мишель залились густым румянцем. «Ты понятия не имеешь, о чем говоришь». Лора подошла ближе. «Я знаю достаточно. И я знаю это. Ты не можешь переписать финал только потому, что тебе не понравился предыдущий акт. Ты выглядела не так, как хотела». Тишина. Мишель посмотрела на меня. В ее глазах появилось что-то хрупкое. Возможно, отчаяние, возможно, стыд. Но я не произнес ни слова, потому что Лора сказала все, что нужно было сказать. Рот Мишель дрогнул, но она развернулась и ушла, не бросив больше ни взгляда. Дверь тихо закрылась за ней. Лора выдохнула, положив руки на бедра. Я смотрел на нее несколько мгновений, пораженный не только тем, что она сказала, но и огнем, который был за этим. «Тебе не обязательно было это делать», — пробормотал я. Она посмотрела на меня, ее глаза смягчились. «Я хотела». Молчание вернулось, но на этот раз оно не было неловким. Оно было полным. Что-то снова изменилось. И впервые это не чувствовалось как разрушение. Это чувствовалось как начало. На следующий день я написал ей «Свободно на кофе». Она ответила меньше, чем через минуту. Теперь мы сидели друг напротив друга в маленьком кафе, увитом плющом, приютившемся между антикварным книжным магазином и винной лавкой. Вдали от обычных мест, где жили воспоминания, воздух пах свежими круассанами и жареными зернами. И впервые мир казался достаточно тихим, чтобы можно было думать. Лора размешала чай, ее пальцы нервно перебирали что-то больше обычного. Она волновалась. Это меня удивило. Вчера вечером она говорила как огонь, остро, бесстрашно. Но сейчас в мягком утреннем свете она выглядела уязвимой. «Надеюсь, я не перешла грань», — наконец сказала она. На вечеринке я покачал головой. «Ты ничего не перешла. Ты просто, наконец, сказала то, что никто другой не мог». Она выдавила слабую улыбку. «Возможно, я могла бы быть спокойнее». «Нет», — сказал я. Ей нужен был кто-то, кто не боялся высказаться. Лора опустила взгляд на свою чашку. «Я не всегда была смелой. Не тогда, когда ты еще был с ней. Вот оно, груз под поверхностью». Я слегка наклонился вперед. «Почему ты пришла вчера?» Ее взгляд поднялся ко мне.
И в ту секунду что-то снова изменилось. Потому что я не могла выносить, наблюдая, как она снова пытается вонзить в тебя свои крючки. Не после того, как ты наконец снова начал дышать. Я моргнул. Я выглядел так, задыхающимся. Лора запнулась. Ты выглядел, как человек, пытающийся любить того, кто сделал это невозможным. Я ничего не говорила, потому что думала, это не мое дело. Но каждый раз, когда мы оказывались в одной комнате, я видела это. Видела что? Она сглотнула, затем прошептала. То, как ты оставался добрым, даже когда она нет. То, как ты смеялся над ее шутками, чтобы разрядить обстановку. Ты пытался выжить. Вот чем не должна быть любовь. Я позволил тишине растянуться немного, потому что все во мне гудело, и не только от кофеина. Я думал, если я просто буду давать больше, сказала я тихим голосом, она увидит. Повернется и скажет: вот тот мужчина, в которого я влюбилась. Но ей не нужна была любовь. Ей нужен был рычаг. Лора кивнула. Мишель любила обожание, но сама никогда не обожала в ответ. Я посмотрел на нее через стол. А ты? Ее щеки покраснели, но на этот раз она не отвела взгляда. Я обожала тебя годами. Это ударило сильнее, чем я ожидал. Она не играла. В ее голосе не было скрытого умысла, просто тихая правда. Я откинулся на стуле, выдыхая. Ты всегда казалась отстраненной, когда она говорила обо мне. Потому что это ранило, сказала она. Слышать, как она тебя разносит. Как будто ты расходный материал. Я не хотела показывать, насколько я не согласна или насколько я замечаю мелочи. Какие мелочи? То, как ты замолкал, когда она тебя перебивала. То, как ты всегда помнил, какой люди предпочитают кофе. Как ты убирал за всеми, никогда не ожидая благодарности. Она сделала паузу. Она никогда этого не видела. Я посмотрел на ее руку, лежащую рядом с чашкой. Моя собственная слегка придвинулась. Никто из нас не сказал ни слова, но наши пальцы едва коснулись, и никто не отдернул руку. «Я не знаю, к чему это приведет, сказал я. «Честно говоря, я еще пытаюсь понять, кто я вне этого хаоса. Я не прошу тебя бросаться во что-то», — сказала Лора. «Я просто хотела, чтобы ты знал, что ты никогда не был невидим». Тепло окутало стол. Едва заметное, но настоящее, словно что-то хорошее, наконец сажали в почву, которая знала только бури. «Я бы хотел увидеть, к чему это может привести», — сказал я, «если ты открыта к этому». Ее улыбка была тихой, но это было самое искреннее, что я видел за очень, очень долгое время. Я открыта. Легкий ветерок пронесся сквозь плющ, как шепот, а внутри, впервые за долгие годы, я почувствовал покой. Пришло сообщение без имени, просто время и место. Даунтаун-кафе, через 2 недели сегодня вечером. Приходи один. Хочешь это услышать? Никакой угрозы, никакой мольбы. Просто приманка для любопытства. Я не ответил. И не нужно было. Что бы это ни было, я решу позже. А пока жизнь, наконец, обрела свой ритм. Мы с Лорой никуда не спешили, но строили что-то прочное. Медленный кофе, долгие поездки, разговоры, которые не заканчивались обвинениями. Это было похоже на переоткрытие цвета после лет в оттенках серого. Затем, за неделю до той таинственной встречи в кафе, кто-то постучал в мою дверь. Поздно, чуть за 9:30 вечера. Я открыл, и она стояла там. Мишель в красной блузке, которую я раньше не видел. Мягкие волны в волосах, парфюм, окутывающий прихожую, как ловушка. Ее глаза были широко раскрыты, блестели от какой-то отрепетированной уязвимости. «Привет», — сладко сказала она. «Знаю, поздно. Но у меня было предчувствие, что ты еще не спишь». «Я не сплю», — ровно сказал я, не отступая. «Что тебе нужно, Мишель?» Она с виноватой улыбкой. Я проезжала мимо и, кажется, начала вспоминать. Все хорошее, что у нас было, ты и я. И я подумала, может быть, ты тоже скучал по мне? Она сделала шаг, как будто собираясь войти без приглашения. Но прежде чем я успел что-то сказать, из-за моей спины раздался голос, спокойный, уверенный и разрезающий момент, как клинок. «Ты ошибаешься», — сказала Лора. Мишель замерла. Я слегка повернулся, и Лора появилась в поле зрения,
одетая в мою старую рубашку на пуговицах, волосы влажные после душа, рукава подвернуты до локтей. В ее голосе не было самодовольства, только окончательность. Он не успел по тебе соскучиться. Мишель уставилась, рот слегка приоткрылся, словно ее мозг еще не успел все обработать. Я не знала, что кто-то еще здесь. Заикаясь, сказала она, ее глаза метались ко мне, ища подтверждения. Трещина в истории. Уверена, ты не знала, сказала Лора, скрестив руки. Мишель моргнула. Так, это сейчас происходит, вы вдвоем? Лора подняла бровь. Мы не на суде, Мишель. Ты больше никому не можешь задавать вопросы. Я ничего не сказал. Я просто стоял там, наблюдая, как разворачивается сцена, наблюдая, как Мишель извивается в доме, которым когда-то правила, как королева. Но сегодня она выглядела как актриса, пропустившая свою финальную реплику. Она повернулась ко мне, ее лицо стало жестким. «Ну и что? Ты просто заменил меня моей подругой? Ты сама себя заменила», — тихо сказал я. Ее глаза наполнились слезами. От ярости или от разбитого сердца я не мог сказать. Я совершила ошибку, Джейсон. Но я никогда не думала, что ты унизишь меня так. Забавно, сказала Лора. Ее тон стал ледяным. Ты всегда так поступала с ним, Мишель. Мишель повернулась. Ее голос стал резким. Ты думаешь, ты лучше меня? Нет, сказала Лора, подходя ближе. Я знаю, что я обращаюсь с ним лучше, чем ты когда-либо. Это не про то, чтобы быть лучше. Это просто минимум. Мишель дрожала, крепко сжимая сумочку, как будто она могла защитить ее от тяжести ее собственных действий. «Я даже не знаю, кто ты теперь», — прошипела она мне. И впервые я улыбнулся. Не жестоко, не злобно, просто уверенно. «Потому что ты никогда и не пыталась узнать». Говорить больше было нечего. Мишель развернулась и пошла вниз по ступеням, ее каблуки цокали, как затихающее эхо прошлого. Она не оглянулась. Дверь щелкнула за ней, и последовавшая тишина не была неловкой. Она была чистой. Лора выдохнула и прислонилась к стене. «Ну, это было давно пора». Я усмехнулся. «Ты справилась с этим так, будто практиковалась перед зеркалом пару раз», — сказала она, улыбаясь. «Мы не праздновали, мы не злорадствовали. Мы просто сидели на диване с 2 кружками чая и смотрели плохую комедию, пока не задремали. И впервые призрак не пришел стучаться. Утром после концерта у моей двери небо разверзлось мягким дождем. Один из тех нежных хьюстонских ливней, который никогда не переходит в грозу. Он моросил ровно настолько, чтобы окрасить мир в спокойные тона. Лора сделала кофе. Я пожарил яичницу. Никакого напряжения, никакого подтекста. Просто тот тип тихой близости, по которому я никогда не осознавал, что скучал, пока не получил его. Мы мало говорили в то утро, и это было не нужно. Она сидела, скрестив ноги, на моем диване в моей толстовке. Волосы растрепаны, глаза сияют. Мы обменялись несколькими улыбками, несколькими безмолвными взглядами. Все казалось легким. Это были не фейерверки. Это был покой. Неделя прошла так, гладко, без перерывов. Никаких сообщений от Мишель. Никаких таинственных стуков в дверь, пока не появились почтовые отправления. Первым было туманное высказывание в ее истории. Предательство никогда не исходит от врагов. Черный текст, белый фон. Поверх. Грустная песня о нарушенном доверии. Затем последовали селфи. Мишель одна в ресторанах. Подписи вроде «столик на одного сильнее, чем когда-либо». Потом началась настоящая буря. Ночные гневные посты в Facebook, длинные абзацы о токсичных мужчинах и фальшивых друзьях. Она никогда не называла имен, но подтекст кричал. Время было не тонким. Лора написала мне однажды утром: «Угадай, теперь я знаменитость. Твоя бывшая обвинила меня в краже того, что ей никогда не принадлежало». Я моргнул, глядя на сообщение, большой палец завис над клавиатурой. Затем я ответил. Иронично. Именно так она обращалась со мной. Слухи быстро распространились в общих кругах. Некоторые встали на сторону Мишель, но немногие. Ее история постоянно менялась. Хронология не совпадала. Трещины показывались. Один из наших старых соседей написал мне в личные сообщения. «Не знаю, что произошло, чувак, но что бы это ни было, ты выглядишь на 10 лет моложе.
И именно так я и чувствовал. Легче. Мой дом наполнился тихой музыкой и настоящими разговорами. Стены больше не отдавались эхом обвинений. Воздух больше не казался стеклом, готовым разбиться. Мы готовили ужины, гуляли. Она помогла мне переставить офис и пересадила растения, которые я игнорировал больше года. Не было никакого давления, чтобы что-то определять. Мы просто присутствовали. Тем временем Мишель, казалось, распадалась. Она начала блокировать людей, разблокировать их, публиковать, удалять, а затем снова публиковать. Лора стала целью все более туманных, но ядовитых нападок в сети, пока кто-то, наконец, не ответил на один из ее монологов. «Девочка, может, дело не в них. Может, дело в тебе». Никто не бросился ее защищать. На этот раз. Это было так, словно иллюзия наконец треснула, и люди, которых она когда-то очаровывала, начали видеть правду, которую мне потребовались годы, чтобы признать. И пока она рассыпалась в цифровых фрагментах, я сидел во дворе с Лорой, наблюдая, как небо окрашивается в оранжевый за деревьями. «Думаешь, она когда-нибудь двинется дальше?» — спросила Лора, мягко толкнув мою ногу своей. «Возможно», — сказал я. «Но я не думаю, что она когда-нибудь посмотрит назад и увидит, что на самом деле произошло. Она всегда вела себя». «Нечестно?» — кивнула Лора. «У нее всегда была своя версия истории». «Да», — сказал я. Но на этот раз она не контролирует финал. Мы чокнулись 2 бокалами вина под гирляндами в тот вечер. Никаких громких речей, никаких драматических деклараций, просто тихое соприкосновение стекла между 2 людьми, которые перестали выживать и начали жить. Через 2 недели после последнего онлайн-срыва Мишель я последовал анонимному приглашению. Кафе в центре города, то же самое, куда я ходил с Лорой. Другое настроение теперь, тот же плющ, те же тихие уголки. Но на этот раз напряжение было не моим. Он уже был там, когда я вошел. Трей, наклонившись вперед за столиком у окна, руки сцеплены, плечи напряжены, совсем не та его блестящая версия из прошлых недель. Его челюсть была покрыта грубой щетиной, а в глазах был тот призрачный, переизбытком кофеина вид, как будто сон был чем-то, во что он когда-то верил. Он встал, когда я подошел, предлагая усталую полуулыбку. «Спасибо, что пришел», — сказал он. Я сел напротив него. «Не ожидал, что ты предложить встретиться». «Я думал», — кивнул он. Я не знал, как еще попросить. Последовавшая тишина не была неловкой, просто тяжелой. Трей выдохнул и потер лицо. Мне нужно было поговорить с кем-то, кто понимает. Кто действительно понимает. Я медленно кивнул. Она и тебя измотала, да? Он сухо рассмеялся. Чувак, ты даже не представляешь. В один момент она целует меня в номере отеля Кэмел. В следующий бросает тарелку, потому что я забыл отметить ее на фото. Я ничего не сказал. Просто дал ему высказаться. Как будто что бы я ни делал, этого было недостаточно. Я заказал частного повара однажды, а она плакала, потому что сочетание вин не соответствовало ее энергии. Что это вообще значит? Я почти улыбнулся не потому, что это было смешно, а потому, что я был там, слово в слово, эмоция в эмоцию. Он посмотрел на меня побежденный. «Как ты так долго с ней продержался, чувак?» Я размешал кофе, потому что думал, что смогу ее спасти. Думал. Любовь означает терпение. Он на мгновение сел молча. Я думал. Она выбрала меня, потому что я был лучше. «Ты был отвлечением», — мягко сказал я. «Не решением». Трей медленно кивнул. Она пишет по ночам. Говорит, что скучает потому, как я ее заставлял чувствовать, но я начинаю думать, она скучает не по мне, а по зеркалу, которое я ей держал. Она скучает по отражению, а не по мужчине. Он моргнул. Точно. Мы снова помолчали. На этот раз это было легче. Он, наконец, сказал. «Я не пытаюсь стать твоим другом или что-то в этом роде. Мне просто нужно было, чтобы кто-то подтвердил, что я не сумасшедший». «Ты не сумасшедший», — сказал я. «Ты просто вошел в горящий дом, думая, что сможешь перекрасить стены». Он искренне рассмеялся впервые. Черт, это хорошее сравнение. Мы пожали руки, когда расставались. Без обид, без фальшивого братства, просто взаимное узнавание между 2 выжившими после одной и той же бури. Уходя, солнечный свет пробился сквозь облака, теплый на моем лице.
Я не оглядывался. И не нужно было. Потому что я уже получил все, зачем пришел. Ни месть, ни оправдание, просто свободу. А иногда это больше, чем